Атоми представляют морские гидрогелевые патчи для кожи вокруг глаз. В их составе содержатся 7 видов водорослей, экстракт уздричной раковины, коллаген и многие другие экстракты. А главный ингредиент здесь – это фукоидан, вещество, благодаря которому водоросли не засыхают во время прилива и отлива и не погибают под действием солнца. Именно он обеспечивает коже гиперувлажненность и эластичность. При контакте с кожей патч начинает нагреваться и таять, запуская активные ингредиенты. Эти патчи можно также клеить на носогубку и межбровку. Они очень напитанные и прозрачные. И не торопитесь выкидывать после использования, их можно растворить в горячей воде и делать увлажняющие ванночки для рук и ног.